Меня зовут Вячеслав Зиновьев. Мы находимся на объекте на Выборгском шоссе, где поставлена задача выложить кирпичную кладку камина. Значит, он будет у нас прямоугольной формы в углу, как мы видим. Выложили сначала насухо, сделали разметку, да, стрельнули диагонали, чтобы они были ровные. И после этого уже выложили сейчас на раствор первый ряд. Ну, скорее всего, периметр, можно сказать. Значит, у нас мы видим шамотный кирпич шаровой. Значит, здесь будет у нас падина, пойдет уже с этого ряда, как мы видим, из шамотного кирпича. То есть была выполнена заливка бетоном выше чистого уровня пола. То есть уровень пола примерно где-то сантиметров на 10 будет ниже бетонного основания. Вот, и, значит, соответственно, у нас первый ряд уже пошел из шамотного кирпича, будет падина. Боковые стенки у нас будут из красного полнотелого печного рядового кирпича. Вот. И, значит, середина будет выполнена тоже, выложена из шамотного кирпича на специальном растворе. Красный кирпич на печном, глинопесчаном растворе. Вот, если мы посмотрим, значит, на потолок, здесь имеется железобетонное перекрытие, имеется уже отверстие для домовой трубы. Значит, домовая труба будет класться за стенкой камина, и уже будем подключаться в коренную кирпичную хлебовую трубу, которая пройдет уже через межэтажное помещение, через второй этаж и с выходом уже на круг. Спасибо.